Наши бабушки в деревнях делали это каждую зиму. Сначала отрежьте попку у черной редьки и срежьте верхушку вот так. Верхнюю часть не выбрасывайте, она нам понадобится как крышка позже. После этого возьмите острый нож и аккуратно сделайте углубление с каемкой внутри редьки, чтобы она выглядела как маленькая чашечка. Сейчас я покажу, как это должно выглядеть. Вот такая каемка вам нужна. Далее добавьте 1-2 чайные ложки натурального меда в углубление редьки. Поставьте ее на тарелочку и накройте сверху срезанной крышкой. Теперь оставьте на пару часов, чтобы редька пустила сок и он смешался с медом. Через несколько часов процесс начнется. Сок, который образуется из черной редьки и меда, это мощный натуральный напиток. Он помогает поддерживать иммунную систему, смягчает горло, облегчает кашель и особенно полезен в сезон простуд. Запомните это.